Привет всем! Сегодня, случайно или нет, нашла очень интересную группу ВКонтакте и очень интересные расклады. Некоторые мне очень понравились. И вот я решила сейчас первый раз пробую сделать такой расклад. Печали уходят с порывом ветра. Расклад, он позиционируется как решение проблем. Давайте попробуем его сделать. А вот сегодня поменяем. Первый вариант будет коробочка, а второй котик. Сегодня у нас такой нестандартный подход. Давайте так. Первый вариант. Коробочка. И начинаем. Печали уходят с порывом ветра. Так, сигнификатор первый. В чем же проблема? Нет, загадывающий. Сигнификатор. Сфера жизни. Так, суть проблемы. Предпосылки проблемы, то есть почему она образовалась. Так, внешние и внутренние факторы, усугубляющие ситуацию. Неучтенные факторы, прямо или косвенно влияющие на проблему в негативном ключе, то, что влияет плохо. Так. Как вы позиционируете себя по отношению к данной проблеме? Как вы относитесь к данной проблеме? Как вы позиционируете себя? Действительно ли вы готовы взяться за решение проблемы? Как нужно действовать, чтобы приблизить решение проблемы? Подводные камни, с которыми вам придется столкнуться. Ну и результат загадывайте сами. Так, давайте смотреть. Кто вы и что вы? Вы такой справедливый человек, уравновешенный, порядочный. В чем же? Первый. У вас начинается какой-то новый этап жизни. Новый этап жизни. Так, в чем же суть проблемы? Вы знаете, мне так идет, что вы держитесь за старое. У вас начинается какой-то новый этап жизни. А проблема ваша в том, что вы держитесь за старое, как держите оборону. Предпосылки проблемы. Так, предпосылки проблемы. У нас выпал Иерофант. Предпосылки. Но вы чему-то должны научиться. Вы, видно, тут как бы не совсем простой такой человек. Все-таки, может быть, я как бы скажу, кармическая какая-то у вас задача, и вам нужно идти, а вы держитесь, боитесь, а вам нужно учиться. Так, что же усугубляет ваш страх, скажем так, вашу ситуацию? Ну да, вы колеблетесь. Вы колеблетесь, и это усугубляет ваш страх.
Так, как вы позиционируете себя? А позиционируете вы себя по отношению к этой проблеме хорошо? То есть вы готовы, ну, скажем так, к новым свершениям, может быть, не так быстро, но готовы. Ну, вам, ну, я даже так скажу, нравится то, чем вы хотите, чему вы хотите обучаться, чему вы должны идти в жизни. То есть у вас есть определенная цель, и вам она нравится, но вы почему-то боитесь и колеблетесь. Так, действительно, так, как вы ведете себя по отношению к данной вот колебанию вашему? Ну, вы все-таки готовы идти вперед, готовы собраться с духом и идти в новое. Действительно ли вы готовы? Ну, вы мечтаете. Может быть, так, почему так интересно получилось? Вот еще возьму карту сюда. Ну, как-то вот у вас уже была победа, такая не окончательная, ну, какая-то определенного этапа. И вы мечтаете все в мечтах. А готовы ли вы взяться за решение этой проблемы? Да, вы знаете, да, у вас действительно закончился определенный этап, закончился полностью, и вы готовы идти к своим мечтам и взяться за решение проблемы вашей. Мгм. Так, что же вам нужно предпринять? Ну, вы знаете, сменить чувство печали на чувство радости, я так бы вот сказала. Чувство вот, ну, печали вот этой прошлой, его у вас уже нет. Вот радость, как радость, довольство жизнью. Стать довольным жизнью, как бы, потому что печали ваши, они ушли. Сменить печаль на радость. Да, держать нос по ветру, держать жезл кверху, надеяться на лучшее, надеяться на силы, собраться силами. То есть как бы как таковых печалей на данный момент у вас нету. Подводные камни, с чем вы можете столкнуться. Так. Ну, вы знаете, как бы, я так думаю, что вы можете просто в этом состоянии, которое у вас сейчас есть, по девяточке кубков, да, такое сытое удовольствие под покровительством высших сил, просто можете расслабиться, скажете, да ну его, мне и так хорошо, как бы. Но если вы расслабитесь, то все рухнет, нельзя расслабляться. Нет, не расслабляться. Ну и результат. Ну, результат победа. Конечно, конечно, победа. Тут даже поздравляю вас. Первый вариант. В принципе, у вас очень хороший расклад, у вас новое начало. Перестаньте сомневаться, колебаться и держаться за старое. Старое вы свое прошли. Вы идете в новое, но не расслабляйтесь, не почивайте на лаврах. Будем смотреть второй вариант. Так, ну поехали, второй вариант. Так. Наш товарищ по второму варианту, он надеется, что вернется шанс наладить прошлые отношения. Так, а проблема в чем? А проблема в том, что он
убегает. А убегает он от чего? А убегает он от того, чтобы сделать выбор. Так, предпосылки проблемы. Что же послужило? Послужила королева кубков. Королева кубочков послужила предпосылкой. Да. Внутренние факторы. Паж кубков. Любовь. Здесь, товарищи мои дорогие, родные, любимые, по второму варианту у нас прослеживается любовь. Человек, неважно кто, мужчина, женщина, человек, хочет вернуть прошлые отношения, но убегает он от выбора. И в этом и есть проблема. Хотя есть как бы у него чувства, и готов он, в общем-то, взять на себя решение. Так, почему же мы убегаем? Как-то и пойти тут все должно. Ну что ты, товарищ дорогой? Что же ты не учел? Неучтенные факторы. А неучтенный фактор, я так понимаю, что вы, товарищ, семейный. Так. Как вы позиционируете себя по отношению к этой проблеме? Надеетесь на судьбу. Действительно ли вы готовы взяться за решение проблемы? Действительно ли вы готовы взяться? Вы знаете, у вас здесь как бы зависимость все равно от выбора. Вы не видите выхода. Вы не видите. Вроде как бы вы и смотрите, но не видите ни выхода. Так, родные, как же вам нужно действовать? Так, давайте сразу посмотрю подводные камни и результат. Результат: вы будете трудиться, а как же вам нужно действовать? Ну, в идеале вы, конечно, должны пойти в новые отношения, да, для создания семьи, но они должны быть серьезными. Выйти из тайных отношений. Но вы не хотите ничего делать. Да, вы ждете, выжидаете, тянете. Работать, работать надо над выходом из треугольника. Тогда будет победа. Все, пока-пока, время кончается. Расклад действительно очень-очень хороший. Дайте для вас совет, спрошу. Ой. Все будет, но если вы будете действовать. А действовать вы будете долго эту кашу. Это каша, долгая каша. Все, пока-пока. До встречи. Пока.